Всем привет, дорогие друзья! С вами Гаяне, и вы находитесь на моем канале, где мы вместе изучаем с вами французский язык. И сегодня у нас снова разбор интервью, и нашим гостем, как вы видите, является прекрасная Селин Дион. Если мало ли кто-то из вас не знал, то Селин Дион у нас поет не только на английском языке, ее знаменитая песня из «Титаника», наверное, это первое, что всплывает у вас в голове, но также Селин Дион говорит по-французски, потому что это канадская певица, квебекская. И, как вы знаете, в Канаде есть провинция Квебек, где официальным языком является французский. И для Селин Дион, насколько мне известно, именно родной язык французский. Дома она говорит со своими детьми именно по-французски, но с квебекским акцентом. Не знаю, знакомы ли вы уже с квебекским акцентом или нет, но если нет, сегодня вы познакомитесь с ним. Селин Дион дает интервью на французском для французского телеканала, и тут она пытается, на самом деле, говорить с меньшим акцентом. Я прослушала много интервью с Селин Дион, и когда она дает интервью канадским франкофонным журналистам, там у нее акцент более явный. Если вам интересно, можете вот поискать ее интервью для квебекских журналистов. Тут она пытается говорить более по-французски, но акцент квебекский все-таки присутствует, поэтому вот самый лучший момент для тех, кто не знал, погрузиться в квебекский французский. Тут она не будет употреблять какой-то особой лексики квебекской, но будет акцент. Я знаю, что у меня есть зрители из Квебека, так что буду рада увидеть ваши комментарии по поводу темы квебекского акцента, какие там особенности, потому что, поскольку я никогда не была в Квебеке, могу говорить только из опыта прослушивания разных фильмов и передач с квебекским акцентом, но не более, я не специалист в этой теме. Итак, прослушаем, как и раньше, полностью отрывок, а потом будем разбирать его по частям. Поехали! Alors quand on voit tout ça, ces chiffres, cette histoire-là, on se dit, Ségolène Dion, elle a tout vu, tout vécu, elle a déjà touché tout ce qu'elle avait vraiment envie de toucher. Qu'est-ce qui va vous donner l'énergie de vous relancer, de vous remettre sur scène comme ça, face au public? Mais premièrement, je dois vous dire que quand je me couche le soir, c'est sûr que je ne pense pas aux chiffres, je remercie le ciel. Et quand je me lève le matin, je cherche les petits pieds de mes enfants et les câlins de ceux que j'aime. Alors, c'est sûr que je ne me réveille pas puis je ne vais pas me coucher en me disant « j'ai vendu tant de millions d'albums ». J'essaie justement de m'éloigner le plus possible. Pour moi, c'est tellement pas réel, c'est tellement pas tangible, c'est tellement pas la vraie chose. Ça fait partie de ma vie, mais je veux pas vivre avec ça parce que c'est pas le fil conducteur qui fait que je vis les choses au quotidien. On se souvient de votre album avec Jean-Jacques Goldman. Vous savez qu'il est devenu la personnalité préférée des Français. Ça vous surprend? Non. Pas du tout. Pas du tout. Est-ce que retravailler avec lui, un jour? N'importe quand. N'importe quand. N'importe quand, parce que... Вот отрывок, с которым мы будем работать. Итак, начнем с вопроса журналиста, поэтапно. Alors quand on voit tout ça, ces chiffres, cette histoire-là, on se... Alors qu'on voit tout ça, ces chiffres, cette histoire-là, тогда как мы видим все это, эти цифры, эту историю, alors que, это выражение означает в то время как, тогда как, вот больше подходит эквивалент тогда как в русском языке. Тогда как мы видим эти все цифры, эту историю, прослушаем полностью его фразу. Alors quand on voit tout ça, ces chiffres, cette histoire-là, on se dit, Ségolène Dion, elle a tout vu, tout vécu, elle a déjà touché tout ce qu'elle avait vraiment envie de toucher. Итак, alors qu'on voit tout ça, тогда как мы видим все это, ces chiffres, cette histoire-là, эти цифры, эту историю, on se dit, Селин Дион, elle a tout vu, tout vécu. Мы думаем, мы говорим себе, Селин Дион, она уже все видела, все повидала, все прожила, tout vécu. Elle a déjà touché tout ce qu'elle avait envie de toucher. Она уже дотронулась до того,
что она хотела потрогать, если дословно. Она дотянулась, можно сказать по-русски, да, но тут в данном случае глагол toucher, она дотронулась до всего того, что она имела желание потрогать. Вот дословный перевод. Ну, то есть она уже познала все, что хотела познать. Она дотянулась до всех высот, до которых хотела дотянуться. Это смысл его фразы. Еще раз прослушаем. Quand on voit tout ça, ces chiffres, cette histoire-là, on se dit, Céline Dion, elle a tout vu, tout vécu, elle a déjà touché tout ce qu'elle avait vraiment envie de toucher. Qu'est-ce qui va vous donner l'énergie de vous relancer, de vous remettre sur scène comme ça, face au public? Итак, его вопрос. Qu'est-ce qui va vous donner l'énergie de vous relancer, de vous remettre sur scène comme ça, face au public? Что вам придаст энергию заново запустить, так сказать, relancer? Lancer — это вообще запускать что-то. Lancer un projet, запустить проект. Lancer un site, запустить сайт, например. И тут он имеет в виду, qu'est-ce qui va vous donner l'énergie de vous relancer? Что вам даст энергию заново, как бы начать работать, заново запустить себя, свой проект, себя как певицу, да? De vous remettre sur scène comme ça, заново выйти на сцену. То есть mettre — это поставить дословно, тут remettre, заново себя выставить на сцену, если дословно. Заново выйти на сцену face au public, прямо перед публикой. Он это говорит, если что, этот вопрос задается в контексте того, что до этого просмотрели они отрывок из передачи про Селин Дион, где показывали все ее достижения, что она уже достигла всех возможных высот. Поэтому, в принципе, его вопрос вполне логичен по построению этого репортажа. Да? Alors, qu'est-ce qui va vous donner l'énergie de vous relancer, de vous remettre sur scène comme ça face au public? Что вам даст энергию заново выйти, выступать перед публикой, продолжать выступать перед публикой? Ответ Céline. Mais premièrement, je dois vous dire que quand je me couche le soir, c'est sûr que je pense pas aux chiffres. Premièrement, je vais vous dire que quand je me couche le soir, je ne pense pas aux chiffres. Во-первых, я вам скажу, je vais vous dire, да, это ближайшее будущее время, je vais vous dire que, я вам скажу, что quand je me couche le soir, когда я ложусь спать вечером, se coucher — это ложиться спать, да, когда я ложусь спать вечером, c'est sûr que je ne pense pas aux chiffres. Это уж точно, что я не думаю о цифрах. То есть о цифрах в его вопросе, да, прозвучала эта фраза, что каких цифр продажи вы добились, да. C'est sûr que je ne pense pas aux chiffres. Mais premièrement, je dois vous dire que quand je me couche le soir, c'est sûr que je pense pas aux chiffres. Je remercie le ciel. Je remercie le ciel, добавляет она. Я благодарю небо. Глагол remercier — благодарить. Но вы видите в нем merci в серединке, да, как корень. Je remercie le ciel. Я благодарю небо. Кстати, вот в дальнейшем, говоря про акцент Céline, вы будете слышать, она говорит je ne pense pas. Вот это вот вместо pas в отрицании, она будет произносить это более по-канадски, по-квебекски. Вот, это будет pas. Они произносят отрицание именно так. Поэтому вот это первое, что будет резать слух. Ну и носовые звуки в дальнейшем. Сейчас она будет продолжать свою речь. Обратите внимание на то, как она произносит носовые звуки. Итак, она говорит je remercie le ciel. Я благодарю небо первым делом. Et quand je me lève le matin, je cherche les petits pieds de mes enfants et les câlins de ceux que j'aime. Et quand je me lève le matin, и когда я просыпаюсь утром, je cherche les petits pieds de mes enfants. Я ищу маленькие ножки своих детей, если дословно. И если что, у Селин Дион 3 детей и 2 младшеньких близнецов, они маленькие еще. В этом интервью им, наверное, там годика 3-4. Le matin, je cherche les petits pieds de mes enfants. Я ищу ножки своих детей. Et des câlins de ceux que j'aime. И объятия, ласки тех, кого я люблю. Слово le câlin – это объятие. Faire un câlin, faire des câlins – это делать
обнимашки, как говорят, да. Есть глагол, кстати, во французском тоже «câliner», это синоним глагола «caresser», «ласкать». Вот, и faire un câlin, делать объятия. Le matin, je cherche les petits pieds de mes enfants et les câlins de ceux que j'aime. И объятия тех, кого я люблю. Et quand je me lève le matin, je cherche les petits pieds de mes enfants et les câlins de ceux que j'aime. Alors, c'est sûr que je ne me réveille pas puis je ne vais pas me coucher en me disant « j'ai vendu tant de millions d'albums ». Alors, c'est sûr que je ne me réveille pas et puis je vais me coucher en disant j'ai vendu tant des millions d'альбомов. Так что уж точно я не просыпаюсь и я не иду спать, говоря себе, я продала так много, миллионы альбомов. Еще раз напоминаю, se réveiller, просыпаться, se coucher, ложиться спать, да. И тут она еще употребляет герундий, да, я не просыпаюсь и не иду спать, говоря себе, en me disant, да, что делая, это во французском герундий, en me disant, j'ai vendu tant, я продала так много, des millions d'albums, миллионы альбомов. Alors, c'est sûr que je ne me réveille pas puis je ne vais pas me coucher en me disant j'ai vendu tant de millions d'albums. J'essaie justement de m'éloigner le plus possible. Pour moi, c'est... J'essaie tout simplement de m'éloigner le plus possible. Я стараюсь просто-напросто отдалиться как можно больше, как можно дальше, можно сказать так. J'essaie justement, вот она сказала не tout simplement, она justement, я вот именно пытаюсь de m'éloigner, отдалиться. Глагол s'éloigner, местоименный глагол отдаляться, да, s'éloigner. J'essaie de m'éloigner, мы обязательно должны поменять местоименную частичку, да. Я стараюсь отдалиться как можно дальше. Puis je ne vais pas me coucher en me disant j'ai vendu tant de millions d'albums. J'essaie justement de m'éloigner le plus possible. Pour moi, c'est tellement pas réel, c'est tellement pas tangible, c'est tellement pas la vraie chose. Pour moi, c'est tellement pas réel, pas tangible, pas la vraie chose. Для меня это настолько нереально, настолько неосязаемо, настолько не настоящая вещь. Ну, то есть она говорит про вот эти свои успехи, да, в работе. Pour moi, c'est tellement pas réel, c'est tellement pas tangible, c'est tellement pas la vraie chose. Ça fait partie de ma vie, mais je veux pas vivre avec ça parce que c'est pas le fil conducteur qui fait que je vis les choses au quotidien. Длинная фраза, но тем не менее. Alors, c'est tellement pas réel, c'est tellement pas tangible, c'est tellement pas la vraie chose, это настолько нереально, неосязаемо, настолько не настоящее что-то. Ça fait partie de ma vie, это является частью моей жизни. Выражение faire partie de означает быть частью чего-то. И я еще раз обращаю ваше внимание, кстати, на эту тему был отдельный видеоурок, но еще раз напомню, faire partie de, во французском это именно глагол делать, как вы видите, faire, а в русском мы говорим являться частью, быть частью жизни. И она говорит, да, конечно, это вся популярность, ça fait partie de ma vie, это является частью моей жизни, mais je veux pas vivre avec ça. Но я не хочу жить с этим всем, parce que c'est pas le fil conducteur, потому что это не ведущая нить, это не путеводная нить, мы говорим еще по-русски, qui fait que je vis les choses au quotidien, которая делает так, что я живу свою обыденную жизнь. Это я дословно перевожу, да? То есть это не, вот эта вот вся ее популярность, это не есть путеводная нить, которая строит всю ее жизнь. Ее повседневная жизнь не строится, не базируется на вот этих вот les choses pas réelles, pas tangibles, oui? Вот что пытается нам Селин донести. Вот это хорошее выражение, le fil conducteur. Обратите внимание, филь пишется так, читается именно как филь, да? Fil conducteur, путеводная нить, ведущая нить. C'est pas le fil conducteur qui fait que je vis les choses au quotidien. Это не самое главное в жизни, другими словами. Ça fait partie de ma vie, mais je veux pas vivre avec ça parce que c'est pas le fil conducteur qui fait que je vis les choses au quotidien.
Ну и вот вы опять же таки обратили внимание на особенности произношения c'est pas la vraie chose, oui. И также носовые звуки у нее чуть-чуть отличаются от носовых звуков в классическом французском. Как я уже сказала, не умею я имитировать квебекский акцент, но вы, наверное, услышали эту разницу. Ну и переходим дальше по интервью. Следующая фраза от журналиста. On se souvient de votre album avec Jean-Jacques Goldman. Vous savez qu'il est devenu la personnalité préférée des Français. Ça vous surprend? On se souvient de votre album avec Jean-Jacques Goldman. Мы помним ваш альбом с Жаном Жаком Голдманом. Это французский певец, если что. On se souvient de votre album. Напоминаю, se souvenir de quelque chose – это помнить о чем-то. Именно возвратный глагол, местоименный, да, и с предлогом de. On se souvient de votre album avec Jean-Jacques Goldman. Vous savez qu'il est devenu la personnalité préférée des Français. Вы знаете, что он стал самой любимой персоной, знаменитой, да, среди французов. То есть, видимо, французы голосовали там за самых предпочитаемых, любимых знаменитостей. В этом вопросе вы видите спряжение в passé composé. Vous savez qu'il est devenu la personnalité préférée des Français. Devenir спрягается с être, напоминаю, в passé composé, поэтому вы знаете, что он стал самым любимым персонажем среди французов. Ça vous surprend, это вас удивляет. Surprendre, глагол это удивлять. Журналист спрашивает Céline. Vous savez qu'il est devenu la personnalité préférée des Français. Ça vous surprend? Non. Pas du tout. Pas du tout. Non, говорит она. Pas du tout, говорит он. Совсем нет. Она говорит pas du tout. Совсем нет. Est-ce que retravailler avec lui un jour? Est-ce que retravailler avec lui un jour? И тут странно, если честно, для меня прозвучал его вопрос. Может поработать с ним однажды заново? Скорее всего, он это имел в виду. Потому что я не слышу подлежащего. Потом, кстати, напишите мне. Вот по поводу этого вопроса мне было очень интересно. Либо я глухая, либо он не употребил подлежащего в этом вопросе. Est-ce que, потом он задумался, может поработать с ним заново однажды? Поработали ли вы с ним заново однажды? Ну и ответ Céline. N'importe quand. N'importe quand. N'importe quand, что означает в любой момент, неважно когда, если дословно, но переводится по-русски это в любой момент. N'importe quand. Со словом n'importe, кстати, можно даже отдельный видеоурок сделать, потому что очень много выражений с ним. Например, n'importe où, неважно где, в любом месте. N'importe qui – это любой человек. N'importe quand – это в любой момент. Так что Céline готова в любой момент поработать заново с Жаном Жаком Голдманом. Вуаля! Итак, прослушаем заново этот маленький отрывок, и можете обращать теперь внимание не только на содержание, на лексику, но и на акцент Céline, на акцент québécois. Alors quand on voit tout ça, ces chiffres, cette histoire-là, on se dit, Céline Dion, elle a tout vu, tout vécu, elle a déjà touché tout ce qu'elle avait vraiment envie de toucher. Qu'est-ce qui va vous donner l'énergie de vous relancer, de vous remettre sur scène comme ça, face au public? Mais premièrement, je dois vous dire que quand je me couche le soir, c'est sûr que je ne pense pas aux chiffres. Je remercie le ciel. Et quand je me lève le matin, je cherche les petits pieds de mes enfants et les câlins de ceux que j'aime. Alors, c'est sûr que je ne me réveille pas puis je ne vais pas me coucher en me disant « j'ai vendu tant de millions d'albums ». J'essaie justement de m'éloigner le plus possible. Pour moi, c'est tellement pas réel, c'est tellement pas tangible, c'est tellement pas la vraie chose. Ça fait partie de ma vie. Mais je ne veux pas vivre avec ça parce que c'est pas le fil conducteur qui fait que je vis les choses au quotidien. On se souvient de votre album avec Jean-Jacques Goldman. Vous savez qu'il est devenu la personnalité préférée des Français. Ça vous surprend? Non. Pas du tout. Pas du tout. Est-ce que retravailler avec lui un jour? N'importe quand. N'importe quand. N'importe quand. Итак, на этом наш разбор заканчивается, как всегда. Ссылку на это ее интервью, оно тут длится 8 минут, вы увидите в описании, если хотите полностью прослушать его. Для спонсоров канала вы найдете полный текст, который мы разобрали в нашем общем закрытом сообществе.
Так что обязательно заглядывайте. Всем большое спасибо за внимание. Надеюсь, этот разбор был полезным для вас. Если так есть, обязательно, пожалуйста, поставьте лайк под это видео. Именно с помощью лайков и ваших комментариев я понимаю, в каком направлении мне двигаться, каких новых героев брать и вообще продолжать ли этот формат интервью. Хотя я вижу, что в принципе формат интервью вам нравится, судя по просмотрам и комментариям под последними видео разборов. Также, как всегда, приглашаю вас на свой телеграм-канал. Там тоже происходит, поверьте мне, много чего интересного. Ну и на этом, наверное, я с вами прощаюсь до следующего видео. Merci beaucoup de votre attention et, comme d'habitude, à la prochaine sur ma chaîne YouTube. Merci, au revoir.